О, ребят, привет! Привет, привет. Вот вы живете в Америке, да, и сейчас у вас ноябрь месяц. Вот скажите, пожалуйста, как вы проводите выходные? Ну, мы сегодня пойдем на океан и в бассейн. И в бассейн, да? Потому что жарко. Очень. Да? А вы любите вообще ходить на океан? Ну, когда море хорошее. Куда хорошее, да? Да, когда хороший океан. Ну, Нет. когда сильные волны, нету ракушек, там, водорослей, всякого такого. Понятно.